А ты еще нашел? Вот, смотрите. Моя вот шляпка этого гриба. Такой вот подосиновик, просто гигантский, блин. Вот, блин. Вот он, больше моей головы. Но мы его не будем брать, потому что он староват сейчас. Я вот так вот повешу. Ой. Вот, чтобы дерево не сломалось. Блин. Ну, вот так сойдет. Чтобы споры распылялись по ветру. И росли еще такие вот красавцы. Только поменьше.